Бурлундуна Юртис, добрый день, уважаемые жители республики. Сегодня наш президент Владимир Владимирович Путин выступил перед согражданами с очень важным обращением, посвященным ситуации на Донбассе и проведению специальной военной операции по освобождению братских республик от неонацистского режима Киева. Президент еще раз акцентировал внимание на то, что коллективному Западу, прогнувшемуся под США, абсолютно невыгодно мирное разрешение конфликта. Их цель – уничтожить Россию, разобщить и разграбить нашу страну, так же, как это, по сути, к сожалению, случилось с Украиной. Наши воины, те, кто сейчас на передовой, сражаются не только с неонацистами, захватившими власть в Украине. Наши защитники, по сути, противостоят всему коллективному Западу. Поэтому я полностью поддерживаю решение Владимира Владимировича о проведении частичной мобилизации. Он в очередной раз взял на себя колоссальную ответственность и принял очень серьезное, но единственно верное решение, чтобы защитить суверенитет, безопасность и территориальную целостность нашего Отечества. Президент подчеркнул, призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе, и прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующий опыт. Важно, все, кто служит по призыву, срочники, в зону СВО отправляться не будут. Не коснется мобилизация и студентов. Указ президента России об объявлении частичной мобилизации подписан. Правительство Республики Коми окажет всестороннюю поддержку военному комиссариату в решении задач, поставленных Верховным Главнокомандующим. Я несколько раз бывал на освобожденных территориях. Я своими глазами видел последствия террора в отношении людей, которые отказались признать власть, возникшую на Украине в результате военного госпереворота. Я видел страх и горе в глазах живущих на Донбассе людей, но я видел и надежду на мирную жизнь. Слышал слова благодарности освобожденных жителей и просьбу: «Только не бросайте нас». Абсолютное большинство из них не хотят оставаться под игом неонацистов. Как сказал наш президент, мы не можем и не имеем никакого права отдать близких нам людей на растерзание палачам. Поэтому, как и наш президент, я всецело поддерживаю решение Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей о проведении референдума по присоединению к Российской Федерации. Мы своих в обиду не дадим. Уважаемые жители республики, президент нашей страны Владимир Владимирович Путин верит в нашу поддержку, а мы верим в нашего президента. Уверен, победа будет за нами. Всего вам самого доброго. Став Бурса.